Phil. Are you listening? Damn. Маленькое видео про шумоизоляцию Влади Гранти. Конечно, она несовершенна, но послушайте. В принципе, панель не издает никаких звуков. Единственная болтающаяся сигнализация стукает о рулевую колонку. А так, в принципе, никаких шумов, скрипов. Ничего. Это не может не радовать. Автомобиль, конечно, новый, но я вас уверяю, что если далее что-то и появится, это будет незначительные скрипы по сравнению с классикой и девятками, восьмерками. Это очень большой скачок. Все, всем спасибо.